Значит, ты хочешь сказать, что вы прибыли сюда из другого мира? Но когда вы решили покинуть свой мир и отправиться в следующий, неизвестное божество встало на вашем пути? Чужеземцы, ваше странствие закончится здесь. Кто ты? Хранитель небесного порядка. Самоуправству человечества пришел конец. Выберите персонажа. Я выбираю Итара. И пусть его канонично назовут так, как в игре. Всем мар. Вы на канале Серой Кошки. И я начинаю второе повторное прохождение Genshin Impact. Потому что много задаете вопросов по квестам, по заданиям мира, и я не могу на них ответить, потому что в начале игры мне очень сильно помогали. Я еще плохо ориентировалась, и сейчас я хочу записать для вас более полное прохождение, сделать в игре упор не на количество персонажей, а на силу отрядов. Поэтому я буду крутить оружейный баннер, не гнаться за легендарными персонажами и улучшать тех, кто у меня есть. Пятизвездочный герой у меня Итар, и на его основе я буду строить отряд и проходить приключения. А кто выпадет со стандартного баннера, тот выпадет. Всем, почти всем буду рада. Так, я просто пропустила. Прочитать, подожди, не уходи, отставь мою сестру. Засмотрелась. Так, неизвестная богиня забрала мою сестру, она наложила на меня какие-то магические узы, я потерял все силы. Раньше мы путешествовали по разным мирам, но теперь застряли здесь. Все-таки очень сильно завораживает анимация, настолько, что я не успела прочитать перевод, но здесь несложный английский. Столько лет прошло. Но я обязательно все выясню. Я проснулся в этом мире в одиночестве. Но через... Мне крупно повезло, если бы не ты, я бы точно утонула. Паймон будет твоим лучшим проводником. Я буду стараться изо всех сил. Пора выдвигаться в путь. Так, тут у нас опять обучение. Вращаем камеру с помощью мыши. И колесо мыши приблизить или удалить. Пробел, чтобы прыгнуть. Это все мы так знаем. И мы уже умеем ловить крабов. Жмите В, чтобы попасть в инвентарь. Пропустить обучение, я так понимаю, нельзя. Но прощелкаем быстро. Понажимаем, чтобы игра пустила нас дальше.
На плейлист Люмин я оставлю ссылку в описании видео. Его тоже можно будет посмотреть. И я постараюсь сделать второй плейлист, второе прохождение более целостным, более полным и более информативным. Надеюсь, у меня это получится. Так, следы странника. Активируйте точку телепортации. Активируем. Нажмите мини-карту. Нажмите на открытую точку в левом углу, в левом верхнем углу, чтобы открыть карту мира. Нажмите открытую точку телепортации, чтобы переместиться в выбранную локацию. Следуйте своей цели, сверяясь с мини-картой, нажмите М, чтобы открыть карту мира. Но это стандартное сочетание кнопок для всех игр. Тем не менее, нам про них все равно рассказывают. Следуем за Пайман. Дальше дороги нет. Похоже, тебе придется карабкаться. Когда карабкается, ты расходуешь выносливость, она постепенно будет восстанавливаться. Давай будем придерживаться запланированной цели. Наша цель — статуя 7 архонтов. Какой именно из 7 архонтов тебя интересует? Так, первое задание выполнено. Опыт приключений получен. Взгляд с высоты. Идем по тропинке. И собираем все, что плохо валяется по пути. Закатники проще околачивать мечом. Это я уже знаю. Ого! А вот и статуи 7 архонтов. Эти статуи можно найти по всему континенту. Они следят за тем, чтобы всюду царил мир и порядок. Этот архонт управляет ветрами. Мы зовем его Анем-архонт. Не знаю, тот ли это архонт, что тебе нужен. Но у нас все равно есть весомая причина посетить его. Чужеземец, поймавший ветер. Новая глава. Как мы знаем, ветер разносит по миру слова и песни. Эй, куда? Не убегай слишком далеко от Пайман. А я спрыгнула уже на статую архонтов по привычке. Но у нас еще планера нет. Нам еще рано прыгать. Так что пока что следуем за Пайман. Наверняка найдется кто-нибудь, кто слышал о твоей сестре, я так думаю. Хотя мы не знаем, откликнется ли архонт, вообще-то попробовать стоит. Поэтому давай поспешим. ДТП с Пайман. Ты можешь переплыть на другую сторону.
открылся кусочек карты. Ого, чувствуешь мощь стихии этого мира? Ты всего лишь прикоснулся к статуе и сразу получил силу ветра. В этом мире силы стихий не достаются людям так просто. Думаю, я знаю, в чем дело. Да, это все потому, что ты родом из другого мира. Если мы продолжим идти на запад, то дойдем до Mondstadt, города свободы. Еще Mondstadt называют городом ветра, его жители поклоняются Анем-Архонту. Может, теперь, когда Анем-Архонт даровал тебе силу, стоит продолжить поиски в Mondstadте. А еще в городе много бардов, возможно, кто-то из них слышал о твоей сестре. Ну все, пойдем скорее. Стихи ответили на твои мольбы. Паймон думает, что это хороший знак. Так. У нас напали слаймы. Лечение наносить удар стихии. Windblade. Заметьте, яд для более сильной атаки. Я же нажимал. Жмите Q, чтобы активировать взрыв стихии. Достижение да направить тебе ветер. Это те силы, что ты получил от Анем-Архонта. Я так тебе завидую. Когда Паймон будут такие же силы, нажмите Escape, чтобы открыть меню Паймон. Вы можете настроить управление в меню настройки управления. Какое оно в начале игры маленькое. Достижение. Собираем камушек за ачивку. Первая ачивка в игре — это направит тебя ветер. Получите силу Анем-Архонта. 5 камушков нам за это дали. И получаем награды. Так, что-то еще есть. А, получить все можно, надо было нажать, чтобы все подарки прилетели. Ну, это мы уже все видели, знаем. Это у нас... Нам сейчас туда не надо, зря я сюда нажала. Это об игре, об обновлениях. Редактировать профиль. И поставим сюда Итра, он пока единственный. Сохранить настройки. Да. Видите свою подпись. Я напишу свой ник. Чтобы вы знали, как, где меня искать, под каким ником на Твиче, где я провожу стримы. Остальное нам пока не интересно.
Основные моменты версии новые. Вкладочка добавлена. Ну, сюда мы тоже пока не пойдем. Я начала грузиться. Это мы все на стриме прощелкиваем. И вместе с вами онлайн я смотрю, что изменилось. Так, дату рождения я пока не буду ставить. Потом поставлю оффлайн. Мы направляемся в Манштадт. По пути ловим рыбку. Ой, что это такое? Что-то огромное только что пролетело в небе. Оно улетело вглубь леса, надо быть осторожнее. Так, а что нам насыпали? Можем ли мы сейчас улучшить персонажа? Повысить какие-нибудь таланты. Таланты пока недоступны. А повысить уровень можно. Так, завершите задание «Ужас бури», чтобы открыть гардероб и сменить планер. Так, а можно ли апгрейдить оружие? Или пока нечем? Пока нет у нас ничего. Есть. Есть только. А так? Этот меч мы скоро сменим, он пойдет у нас в прокачку. Смотри. Не нужно бояться. Успокойся, я вернулся. Он что, разговаривает с драконом? Кто здесь? Ух, меня чуть не сдуло. К счастью, я успела ухватиться за твои волосы. Спасибо. Хорошо, что дракон нас не заметил. Что это было? Я думала, он нас съест. Это определенно связано с чудиком, который разговаривает с драконами. Тут все с драконами на «ты»? Нет, конечно. Ой,
А что это такое? Там какая-то красная штука, вон там. На огромном булыжнике. Пойдем скорее посмотрим. Осторожно, у Паймон плохое предчувствие. Ага, сначала пойдем посмотрим, а потом плохое предчувствие. Алый кристалл. Я никогда раньше не видела таких кристаллов. Я не знаю, что это. Но выглядит он зловеще. Давай заберем его с собой. Отличная логика. Он выглядит зловеще, но давай заберем его с собой. Мне нравится Паймон. Славненько. А теперь пойдем отсюда. Скаут, принесенный ветром. Продолжайте двигаться в Манштадт. Эй, вы, погодите. А вот и Эмбер. Да хранит вас ветер, путники. Я Эмбер, скаут Орды Фавониус. Вы не похожи на жителей Манштата. Представьтесь. Нам не нужны неприятности. Все подозрительные личности так говорят. Здравствуй, меня зовут Итер. Странное имя. Ты не из этих краев, да? А что это за существо с тобой? Мы друзья. Мы познакомились только пару месяцев назад. Но уже стали лучшими друзьями. То есть вы путешествуете вдвоем? Недалеко от Манштата видели дракона, будет лучше, если вы немедленно отправитесь в город. Я провожу вас. Здесь совсем недалеко. Что, разве у тебя нет других дел? Конечно, есть. Не переживайте, мне не составит труда обеспечить вашу безопасность. К тому же я еще не решила, можно ли доверять вам двоим. Ты нам не веришь? Ой, наверное, мне не стоит разговаривать таким тоном. Я же рыцарь. Примите мои извинения, незнакомые, но почтенные путешественники. Звучит не очень искренне. Чем тебе не нравятся формулировки, рекомендованные руководством для рыцарей Орды Фавониус? И новый персонаж, мы получаем свою команду Эмбер. Лук Эмбер идеально подходит для сражений на дальних дистанциях. Нажмите R, чтобы войти или выйти из режима прицельной стрельбы. Снова нажмите R, чтобы выйти из режима прицельной стрельбы. Ну что, таинственные путешественники с неясным прошлым, что вы делаете в Манштате? Итер потерял свою сестру во время долгого путешествия. А я помогаю ему с поисками. Ищешь своих родных? Понятно. Точно. Когда я закончу со своими делами, я помогу вам. А какие дела тебе надо закончить? Очень простые, сейчас увидите. Ну, для начала мы забираем сундук. В котором есть руда. И, кажется, мы можем даже сменить оружие. Да. Прошу прощения за то, что чешу нос во время записи, но чешется. Так, у Эмбер
лук, который пока невозможно сменить. А для Итера выпало сменить экипированное оружие персонажа. Нам даже подсказку дают. Сменяем оружие. И мы можем его улучшить. Можно ли повысить уровень? Нет, пока ничем. Идем дальше. Это что, хиличурлы? Не дайте ему уйти. Эти дикие монстры подобрались слишком близко к городу. Мое задание состоит в том, чтобы зачистить их лагерь. И собрать закатники вокруг. Нажмите G, чтобы увидеть непросмотренное обучение. Я нажала C. Эффект пира. Пироатаки подвергают цель воздействию пироэлемента. Пиро в контексте с другими элементами может вызвать элементальную реакцию. Удерживайте левую кнопку Alt, чтобы вызвать курсор, и нажимать им на кнопки на экране. Добыча древесины. Так, береза, высокое дерево, родом с далекого севера, распространившаяся по всему Тейвату. Береза обладает большим количеством веток. Так, мы получаем березовую древесину. Дерево, в котором растут наливные плоды, цухуя. Говорят, сердцевины и плоды некоторых таких деревьев окрашены в цвета заката. Мне вот интересно только, почему на всей этой цухуе все плоды разные в игре. Она растет в разных регионах, и плоды на ней разные. Яблоки, закатники, сливы. Все растет на одном дереве. Догадываюсь, конечно, что это могло быть прививками сделано, но тут вроде дикий мир практически. Так, сосна. Здесь нам перечисляют количество деревьев. Ну, древесина на начале игры нас не очень интересует. Это все будет позже. Но собирать ее можно уже сейчас. Элементальные сферы и частицы помогут вам восполнить элементальную энергию. Появляются эти частицы и сферы тогда, когда вы наносите элементальный урон или побеждаете противников. Атака в падении. Использование обычной атаки на определенном расстоянии от земли вызовет атаку в падении. Атака в падении тоже уменьшает урон от падения, который получит активный персонаж. Идем драться вместе с Эмбер. Нас заметили.
Nothing to it. Фух, это было непросто. Though I've gotta say, Не ожидала, you что ты surprised умеешь me a так little with хорошо your moves. сражаться. Thanks for the backup. Спасибо за How'd it помощь. feel? Было сложно. Проще Now простого. that you mention it, Кстати, откуда how здесь is it the вообще Hilichurls взялись ended up here? хиличурлы? These creatures don't Для seem like таких the type to существ не set up camps so свойственно close to селиться cities like this. рядом с большими городами. Exactly. It's Да, more обычно normal они for them to be селятся в much дикой further out in the местности. wilderness. But because the dragon, Но в последнее Storm время Terror, дракон has been стал around a lot досаждать more нам больше recently, обычного. our orchards have Сады been вокруг destroyed, города and the local разрушены. market has been Это affected as сильно well. повлияло на When the торговлю. storms Во hit, время we бури usually end up with всегда at есть least a few раненые. injuries. Рыцари So Орда the Knights Фавониус of делают Favonius have все, been что tied up, doing возможно, the best they can to defend the чтобы area. защитить Манштадт, но нам все равно не хватает людей. So these annoying А эти creatures have been назойливые getting closer and создания closer to the city? стали разбивать свои лагеря все ближе к городу, да? Exactly. That Именно. said, clearing this camp Поэтому helps make зачистка the этого area a лагеря little сделала bit местность safer. немного Come with безопаснее. me. A Следуйте responsible за knight мной. must Как make рыцарь sure Орда to see to the Фавониус, city я safely. должна обеспечить вам безопасный путь в город. Но сначала мы заберем сундучок. Is this an answer from this world? И всякое разное. Так. Артефакты. Первый артефакт получили. Улучшать пока нечем. Зато можно улучшить уровень персонажа, повысить. Активируем телепорт и направляемся в город. Но войдем в город мы уже в следующей серии. А нет, тут еще включился квест. Что это так приятно пахнет, спросила Пайман. И мы сейчас идем на запах еды. Нет, все-таки в следующей серии. Потому как это уже по времени подошла к концу. Кому интересно, подписывайтесь. Продолжение обязательно будет. Всем мр.